Итак, смотрите, начнем мы сегодня с вами с черепа и вообще со строения лица, с костей даже, скажем так. Давайте с вами разберем. Из жесткого в костях, ну то есть самое выпуклое у нас это нос, да, но это хрящ на самом деле. Наши кости лица, вот эти вот скуловые, вообще это все такие важные штуки, которые предохраняют глаз, потому что глаз это самое ценное у нас, что может быть, поэтому он как бы слегка утоплен. Надбровные дуги у нас выступают, вот это место у нас это надбровные дуги, и у мужчин они выступают еще сильнее, у женщин они часто более сглаженные, но тем не менее они почти всегда тоже видны, то есть вот эта вот зона, она у нас выпуклая, и у нас еще выпуклая вот эта зона, скуловая кость. Ну, еще раз повторюсь, потому что, ну и вот это вот, получается, переносится, потому что это все такая защита, как бампер на телефоне, когда он падает плашмя, то вот эти вот небольшие как бы выступы, они защищают стекло телефона от того, чтобы оно не повредилось. То же самое у нас с костями, поэтому вы должны понимать, что бровь находится на выпуклой максимальной части, потому что это у нас надбровная дуга. Бровь у нас служит, может быть, кто-то не знает, она служит для того, чтобы отводить влагу от глаз. То есть у нас вот, например, вы потеете, и у нас вот таким образом стекает вот сюда пот, капля пота. Или, например, вы под дождем, да, то же самое. Вот, короче, если вот они вот сюда текут, часть у нас уходит вот сюда, поэтому у нас почти всегда тело брови, мы с вами проходили это на других уроках, тело брови, это вот эта вот часть до излома, тело брови у нас имеет восходящее направление. И получается часть пота или дождя у нас вот капает и стекает вот сюда. То есть у нас получается глаз обтекается жидкостью, которая, ну, так или иначе по лбу стекает. И поэтому именно бровь имеет вот такую форму. Поэтому физиологически бровь имеет излом. В какой степени излом? Это уже, конечно, очень все индивидуально. Давайте разберем, ну, еще наши части анатомии. То есть глаз мы поняли. Смотрите, вот здесь у нас вокруг глаза такие пустые места. Да? А на самом деле глаз лежит на подушке из жира. Со всех сторон у нас такая жировая толстая прослойка. Смотрите, вот здесь вот у женщины вот это вот выпячивание, это как раз та самая жировая прослойка. И иногда у некоторых людей мышцы, которые вот здесь вот находятся, они становятся слабыми, либо как бы расходятся, и сквозь них выпячивается жир, которым как бы выслана ложа для глаза. И это называется грыжей как раз-таки. Вот, то есть вот эта вот штука – это грыжа. И получается, смотрите, у нас вот глазница, я сейчас ее прорисую и на человеке. И вот здесь она четко видна. Получается, вот здесь у нас где переносица, вот она здесь идет, то есть до скулы, и вот кость. Вот эта кость у нас, она у нас, получается, вот здесь вот находится. Вот у нас глазница у черепа. Слева и справа одинаковые. Строение костей, оно немножечко относительно друг друга тоже незначительно сдвинуто. У нас все лицо несимметричное. Чем более несимметричный человек, тем он кажется нам более странным. На самом деле мы любим, конечно, симметрию, но вы должны понимать, что симметрии в принципе абсолютной в лице не бывает. Считается, что только у мертвых людей лицо как-то выравнивается, выпрямляется. И есть некоторые генетические болезни, при которых лицо максимально симметрично, но это тоже нам кажется очень странным и как бы болезненным. Поэтому небольшая симметрия никого пугать не должна на самом деле. Глазное яблоко, смотрите, у нас тут оно огромное, а мы видим с вами на самом деле вот такую вот небольшую часть. Да? У нас с вами глазная щель веками сверху и снизу очерчена. И вот здесь у нас получается вот это вот подвижное веко, складка. И дальше тоже, я сейчас другим цветом нарисую, дальше тоже вот здесь вот у нас вот это вот все, ой, не там, вот здесь вот у нас все выслано жиром, вот здесь вот тоже по нижней части глазного яблока. И смотрите, слева и справа, я лучше черным обведу, щель нашу глазную. Слева и справа у нас мы с вами отмеряем
когда выстраиваем бровь по линии горизонта. И линией горизонта у нас являются с вами вот эти внешние уголки глаза. Всегда первое, что вы делаете, подходя к клиенту, чтобы рисовать эскиз, выравниваете ему голову, основываясь на том, что горизонталью у вас станут внешние уголки глаза. Потому что почти всегда клиенты сидят немножечко вот так завалив голову. Это какая-то привычка, это удобно. Кто-то влево, кто-то вправо, но всегда немножко завалена голова. И многие мастера, это может сейчас смотреться глупо даже то, что я говорю, многие мастера начинают рисовать брови, не выравнивая голову. И это большая ошибка на самом деле. Вот здесь у нас, смотрите, вот у нас уголки, от которых мы с вами простраиваем линию горизонта, когда работаем с клиентом. То есть немножечко повернули голову, выравнивая вот эту линию горизонта, и от нее уже пляшем вверх, находя вот эти вот точки критериальные, о которых мы с вами говорили в прошлых уроках. Так, что еще я хотела сказать? Вот здесь у нас с вами надбровная дуга идет. Это вот эта выпуклая часть кости. Особенно сильно ее, эту выпуклость видно у мужчин, конечно. Заканчивается она вот примерно где-то вот здесь. И смотрите, вот здесь у нас идет такой перепад плоскостей. То есть вот эта плоскость лба, вот она здесь на человеке тоже видна. То есть если хорошо освещен ваш клиент, не лупит свет прямо в лицо, а, например, он сверху, тогда все вот эти тени видно очень хорошо. И здесь у нас получается такой перепад плоскостей. То есть вот у нас плоскость вот сюда идет, а здесь она вот прямо идет, освещена. И вот эта зона, где у нас идет перепад плоскостей, она практически всегда находится над уголком глаза, и практически всегда, конечно, всегда есть исключения, в этой зоне у нас находится еще и излом. То есть вы должны понимать, что уголок глаза, от него вверх, если поднять прямую линию, то в этом месте будет высшая точка брови. Она может быть не такой какой-то прям супер выраженной, но тем не менее вот здесь вот эти вот пушковые волоски практически всегда они над уголком глаза. Поэтому, возвращаясь, например, к размеру брови, очень часто мастера прорисовывают такую бровку, вот такую вот куцую, которая вся заканчивается над глазом. То есть вот вся. И это смотрится нелепо, в том числе потому, что бровь должна быть чуть-чуть больше глаза, потому что если она будет меньше, она влагу не отведет, она влагу пустит прямо в глаз. Поэтому над уголком глаза у нас начинается условная головка, над уголком внешним начинается у нас излом, и там уже хвостик, который занимает примерно 2/3 от вот этой вот длины тела брови. То есть вы достаточно просто можете построить бровь, но найти ее важно, сейчас еще расскажу тоже нюанс. У нас с вами вот это переносица, да? Это такая неизменная часть, которая, ну, я не знаю, только при каких-то суровых травмах черепа может видоизменяться. Практически всегда вот эта вот часть между глазами, она прям максимально, если посерединке провести линию, это максимально симметричная середина будет, чтобы поделить лицо напополам, на две части. Потому что вот эта часть, вот нос, да, он уже очень часто у кого-то чуть-чуть там влево, у кого-то чуть-чуть вправо, и вы не можете по носу ориентироваться. То есть серединка, там, кончика носа, это все нет, не можете. А вот эта вот зона, вот этот треугольник, он дает вам понять, где вот это вот расстояние между бровями, где может начинаться головка. Поэтому, смотрите, вот вы провели здесь линию примерно посередине, и от уголка глаза вы поднимаетесь наверх. Почти всегда это головка. Вот здесь еще может 2-3 волоска быть или какая-то легкая дымка, но не сводите, пожалуйста, вот сюда вот сильно и вот такие не рисуйте брови, потому что это никогда не украшает вот эти сдвинутые очень сильно головки бровей, особенно если они массивные, широкие, как сейчас популярно. Не делайте этого. И смотрите, у вас уже получается, вы можете найти по критериальным точкам, или также по уголку, где у вас находится головка. То есть вот эти вот все расстояния вы можете замерить, потому что я всегда учу, что это простая геометрия у нас. И получается, бровь у нас, так как она восходящая, и она находится на выпуклой части. Так, смотрите, вот в 3/4 хорошо видно. То есть у нас вот здесь вот получается идет вот этот перепад плоскостей, лоб,
висок. И они всегда вот так соединяются под небольшим углом. У кого-то это покато, у кого-то это достаточно ярко видно, особенно с возрастом, когда идет скелетизация лица. И получается, что у нас бровь находится вот на этом вот как бы месте, где соединяется у нас лоб и начинается уже плоскость ухода вот туда в глаз. То есть вы поймете, если сбоку смотреть, то у нас получается вот такая как бы картина, если в объеме. То есть бровь у нас находится прямо вот на максимально выпуклом месте. Естественно, это каждый раз зависит от того, какой выпуклости лоб у нас или где находятся волоски, там нюансы есть, естественно, но чтобы вы просто понимали, не ниже, не выше, а вот на самой вот этой выпуклой части у нас находится бровь, как бы на ребре соединение, там, где в глазницу плоскость уходит, там, где лоб, то есть вот у нас получается такой. Вот сюда у нас идет линия, потом вот сюда уходит, вот сюда уходит. Если здесь провести, то вот так это выглядит, чтобы вы понимали объем, да. И у нас получается глаз со всех сторон защищен, то есть вот если течет жидкость, то вот сюда утечет, если вот течет жидкость, то вот сюда утечет. Поэтому бровь не может в принципе быть меньше по размеру, чем глаз, если это только там не какая-то куцая бровишка, с которой не повезло вашему клиенту. И бровь находится на максимально выпуклом месте, на ребре, на соединении вот этих плоскостей лба, виска и ухода в глазницу уже такая плоскость ныряет в глаз. Ну, если вы посмотрите себя, порассматриваете. Это очень хорошо видно, когда свет падает сверху, потому что когда свет вот так в лицо светит, например, вы там рисуете на фотографии, которая сделана с кольцевой лампой, теней практически на лице нету, и вот этого всего не видно. Поэтому старайтесь вообще, в принципе, рисовать и работать с клиентами, когда у вас падает свет сверху, потому что вы все эти плоскости увидите. Очень часто брови нарисованы бывают, особенно если растительности нет. Вот сейчас давайте попробуем стереть вот эту бровь. Не знаю, как это. Нехорошо получится явно. Ну ладно, короче, если у нас нету вот этой вот брови и начинают рисовать мастера, где-то там вот здесь, вот уже там, где очень задранные получаются брови. То есть это уже не та плоскость, если смотреть сбоку, то эта бровь, получается, находится вот где-то вот здесь. То есть вот это стремление поднять повыше брови, оно очень часто выглядит совершенно полностью нелепо на лицах клиента. Поэтому знайте, как это работает, знайте анатомию. Есть еще куча всяких нюансов в построении. Может быть, я запишу уроки именно там, такие полухудожественные, чтобы вы развивали глазомер. Напишите в комментариях, если вам это интересно. Еще, кстати, больше уроков в нашем клубе «Инкубатор». Ссылка на него будет в описании к этому видео. И на самом деле там собраны видеоуроки и курсы на все темы, которые интересуют мастера перманентного макияжа, начиная от химии, пигментологии, заканчивая всеми процедурами, которые возможно сделать, в том числе трихопигментации, например, или ореола. И вы можете найти там всю абсолютно информацию, которая вам может пригодиться в жизни, в работе, и пройти вот эти все курсы до конца, и просто вы станете тогда просто гениальным мастером. Очень рекомендую туда вступить, потому что $20 в месяц абонентская плата за такое огромное количество уроков, это, конечно, ничто. Вот, все. Ссылки в описании к этому видео. Если что-то непонятно, пишите, сниму еще отдельные видео.